Да, часто, а, и без номеров, видишь? Без номеров, пахнимали номера, суки. Нет, ну те были все 90. Опа, и что он тянет? Опять. Это, это самое. Генератор. Пушка. Какой генератор? Пушка. Тут уже стоит. Мы уже, блядь, наверное, час, блядь, полтора, блядь, стоим. Мы сегодня никто утром не... дальше никто не Мы поедет. сегодня утром я 6 часов устал. постояли в эту сторону. Да ну я понимаю, так что ты предлагаешь мне? Я 10 машин уже пропустил, блядь. Так что нахуй? Я уже не буду. Здравствуйте. Здравствуй. По какой причине вы обогнали колонну вперед? Ребята, я обогнал, потому что у меня винический ребенок. Видите, что машины все стоят и едут. Иначе... Ребят, ну такая ситуация, надо ехать, винить. Он... Я... У центре меня там с... сын, сын с племянником. Ё... Ну, ну как? Ну как, как, как? А вести еще куда-то надо. Посмотри на мой суд Ну что, мне врать вам, что ли? Ну, елки палки. Я вас прекрасно понимаю. Ничего сделать не могу. Вон почему молодой человек вон стоит? Почему он ну, стоит? Ну постоим здесь стоит? Ну сейчас, ребят. А ну что ну, ну, мне встать на колени? Ну я вам вы правду говорю. Вы не проедете. Я понял, товарищи. Все понял. Будем стоять. Доброй ночи. Здравствуйте. А вы откуда взялись? Ну мы оттуда проехали. Вы оттуда вернитесь, пожалуйста. Молодой человек, я, я Ну я уже седой я вас... Я вас, я, я вас я прошу. Мне я нужно в Яничев, понимаете? Ну, я вас поздравляю. Там ребенок, ну, позвонили. Вы меня слышали? Ну завтра еще вернуться Вы меня надо. Слышали? Я уже сказал. Командир. Ну отъедем Я давай, Кланас отъедем, постоим. Будьте ну. Спросите, через сколько откроют? Скоро лет. А через сколько хоть откроют? Сегодня.